Русский характер. Наш якобы загадочный характер сам по себе источник мук и бед. У нас на растяжении сжатие пружинящий, взрывной иммунитет, в расхлябанности, неге и довольстве болтаться между небом и землей, не нас учить. А служба не геройство, не волк без нас потерпит день-другой. Глубины дна и небо созерцаем, в мечтах блаженно замки создаем, предательство друзей не замечаем, залезть врагам святы не отдаем, но вот прижмет. В конце концов накличем великих бед на головы свои, лень прочь стряхнем, вновь обретем величие. Упремся в землю прочно, нас не зли. Надеялись, что безвозвратно сгинул, утопль с пьяни вымер наш мужик. Так слушайте, как грянет над равниной очнувшихся от сна медвежий рык. Не вам нас хоронить, и более не холопы у трезвых вас. Пускай доверчив, прост народ наш, но не раз топтал Европу. Забыли вы, каков он в полный рост,